Останніми теплими днями листопада. До зустрічі. Бажаю вам завжди бути впевненими в собі. Я готова, я готова. Радіти кожній е, е, ви пока, ви, Надюшку виз, виз, визволі? Е, е, Люшенька, по-моєму, я не вижу пушку. Моє шанування у віртуальній синоптичній обсерваторії телеканалу Інтер Руслана Писанка з інформацією про погоду, яка очікується завтра, 18 листопада, в Україні. Циклон з центром біля Архам Війська визначає холодну погоду на півночі Скандинавії та у північній частині Росії. Тут місцями йде сніг. Балкани, Туреччина, країни Дунайської низовини, північний Кавказ та Нижня Волга знаходяться під впливом антициклону з центром біля Волгограда. Вночі прохолодне місцями спостерігаються тумани, вдень помірно тепло без опадів. Погоду решти країни Європи зумовлюють атмосферні фронти, які пов'язані з циклоном, центр якого розташувався над Ірландією. Тут помірно тепло місцями йдуть дощі з поривчастими вітрами. За повідомленням синоптиків, українці. Президент Украины подписал указ о неотложных мерах по ускорению приватизации имущества. Леонид Кучма поручил также министру энергетики обеспечить стабильную работу энергосистемы страны на период новогодних и рождественских праздников, чтобы не допустить отключений. Под новый год принято делать друг другу подарки. У разных народов мира эти традиции уходят корнями в глубь веков. В Судане, например, в древние времена преподносили друг другу зеленый орех, символ благополучия и достатка в доме. Римляне в первый день нового года несли своим близким фрукты и мед. Венгры дарят теплые носки и санки, трепичная кукла – любимый подарок для финских детей. Греки, отправляясь в гости на новый год, приносят в дар камень и говорят. Пусть день, деньги хозяина будут так же тяжелы, как этот камень. Шотландцы берут с собой в гости уголек и бросают его в камин, желая этому дому тепла и уюта. Я желаю, чтобы последние дни уходящего года не были омрачены никакими неприятностями. И пусть у вас будет только хорошее настроение. С добрым утром! Вероятно, уже завтра в Москву прибудут две гражданки Польши, освобожденные из чеченского плена. Польские ученые Ева э, Мархвиянска веровал и. Зафия Фишер Малиновская были похищены 10 августа прошлого года в Гу Гунибском районе Дагестана. По словам сотрудников ГУБО по России, заложниц выпустили без выкупа. А посол Латвии в России передал российскому МИДу. В понедельник город находится под контролем мятежников организации Маловецкие Орлы, которые требуют отставки премьер-министра Барталамью Улав... Улуфа... Улуфалу. Извините. Добрый день, в эфире новости на телеканале Интер. Сегодня в Киев прибыл президент Соединенных Штатов Америки Блин, Бин, Билл Клинтон, а утром в Москве он выступил в Государственной Думе России. Российские депутаты оказали американскому гостю довольно прохладный прием. Добрый день, в эфире новости на телеканале Интер. Только что в Киеве завершилась встреча министров внутренних дел Украины и Российской Федерации. Юрий Кравченко и Владимир Рушайло подписали заявление о совместной борьбе с международным терроризмом. Вначале планировалось, что в переговорах примет участие и министр внутренних дел Грузии. В настоящее время этот сюжет готовится к эфиру, а мы продолжим выпуск новостей. В Пекине проходит встреча президента России Владимира Путина и председателя Госсовета КНР Дзянь Зиминя. По итогам переговоров лидеры двух стран подписали совместную декларацию, а также заявление, в котором осудили план США по созданию национальной системы противоракетной обороны. Только что подготовлен сюжет о встрече министров внутренних дел Украины и России. В индонезийской провинции Западная Папуа группа сторонников независимости захватила единственный в этой части страны аэропорт. Добрый вечер, в эфире подробности. Коротко мы продолжаем следить за ситуацией вокруг американского судна Кейти с украинским экипажем и грузом оружия на борту. Спортивную тему продолжит э, Ирина Головко. А з развиттям событий цієї п'ятниці вас буде в вечірніх інформаційних випусках Олександр Мельничук. Я же с вами прощаюсь до понедільника. Счастливо! Добрий день в ефірі Спортивні новини футбол, поєдинки Ліги Чемпіонів далі відбуватимуться без українських учасників. Єврокубків А Динамо та Шахтарю слід докласти максимум зусиль, щоб по останньому турі відбірного турніру перемогти і вибороти путівки до Кубка УЄФА.